Я представляю 10-ю роту самообороны, которые были сформированы, 10 рот, вы знаете, 23 февраля в Симферополе под зданием Верховного Совета. Я заместитель командира 10-й роты по боевой части. Что входит в ваши обязанности, что вы тут делаете? В мои обязанности входит все то же самое, что и входит в обязанности заместителя командира части в любой роте украинской армии. Я служил в украинской армии, других уставов, штатных структур и единиц я просто не знаю. Так у вас легальная армия уже? А какая она легальная? Это милиция. Ребята, армия это государство, когда собирает. А мы собрали ополчение. И, -и, -и. и разница, легальная... и разница в этом есть. Ну, компания. я хочу сказать, что кто-то же нас собирал, Аксенов, да? Но по поводу легальности это к нему, наверное. И -и -и. Я всего лишь, как говорится, доброволец, я записался. Юридически, насколько мне известно, мы ничего не нарушили. А вы находитесь вместе с российскими военными. С чего вы взяли, что это российские военные? А, чьи это военные? В данном случае я не хочу вскрывать, скажем так, где эти ребята живут, да, и кто они. Но я могу вас заверить, вы очень сильно будете удивлены в скором времени, когда узнаете, кто это. Это крымчане. Крымчане? Да, это крымчане. А Точно так же, как я, крымчане. Какие Просто войска? я могу с вами говорить, а они нет. Какие войска? Разные. Я, допустим, пехота. Не, у нас в Крыму есть Рычиноморский флот. Дело не в этом. Я еще раз говорю, мы укомплектовывали по возможности из бывших военных, причем желательно не просто повар или швея, мотористка, да, а из людей, у которых есть какой-то опыт. Так откуда у этих людей оружие столько? Добрые люди помогли. Ничего себе, у вас добрые знакомые. Ну а что, на Майдане были добрые знакомые, а у нас нет. Может подскажете нам тоже? Да я бы с удовольствием. разные такие пулеметы, гранатометы. Ну пулемет обыкновенный, ПКМ. Его полным-полно в Украине. В любой оружейке можете найти. Тут ничего экстраординарного по оружию нет, поверьте. Значит, вы отрицаете то, что это российские военные? Я не отрицаю этого, не утверждаю. И я говорю, что в скором времени вы будете сильно удивлены, когда узнаете, кто это. Сколько таких военных находится в Крыму? Был сформирован сводный полк. Сколько их? Сводный полк это полутора до двух тысяч человек. Они сейчас разбросаны по всему Крыму. Скажем так, да, вы угадали, они разбросаны по всему Крыму. Почему? Потому что задач много, а нас мало. У нас есть видео, есть такие же КАМАЗы, но они ехали с номерами. БТР и российские номера. Ну, как вы думаете, если мы не грабили украинские части, да, у нас откуда эта техника взялась? А вы грабили российские? Нет. А что делать? Я еще раз говорю, нам добрые люди помогли. Просто помогли? Ну да. За что? Ну, за что? Ну, за смотрите, заслуги? если у моего, как говорится, товарища есть 10 рублей, я приду к нему, попрошу 50 копеек, он мне не даст? Нет, за какие заслуги, вы скажите? Ну, какие заслуги, к чертям, извините, собачьи. Если я в беде нахожусь, я прошу нет, у друга У нас помощь. получается, смотрите, также что вы находитесь дома, я пришел к вам оружием и... Не-не-не, ребят. Что, что не, Не, вам? не. Нет, лежать. Но эти ребята же так тебя видят. Нет, нет, нет. Это Мы абсолютно видели, вежливые и толерантные видели, люди. Я, к сожалению, не знаю, что видели вы, я не могу судить, какие их действия вы интерпретировали, но обратите внимание, я спокойно стою, ко мне подходят люди, достаточно, скажем так, не по-доброму настроенные, ну, вот там у верхнего КПП, начинают меня обвинять во всех смертных грехах, я им слова кривого не сказал. И уж тем я более... Класс, я, я с вами первый раз общаюсь, поэтому... Да, я с кем общался, с, этими, с такими же ребятами, которые стояли... Они вам что-то плохое сделали? Да. Что? Маты-перематы, посылать, что, что вы снимаете, указывать, что на Скажем делать. так, я проведу по возможности с личным составом работу и постараемся таких случаев избежать. Поймите сами, люди на нервах. Но они указывают, что делать. Находятся у нас в государстве. Скажем в так, я нахожусь у себя в государстве. Да, если говорить о правовом поле, давайте да, начнем с того, что у нас сейчас, по сути, не де-факто, точнее не де юра а де-факто. А и до Юры, кстати, тоже. У нас государства нет. Так мы находимся в составе Украины. А, есть... Украина. а, я, не говорю, а я не говорю о том, что Крым это отдельная какая-то часть. Крым это Украина. Ну так вы же поставили блокпосты и ваши же организации. Прекрасно. Так а зачем мы их поставили? Спросите. Я спрашиваю. Ну вот задайте вопрос. Мы их бы поставили для того, чтобы сюда не приехали из Украины вооруженные люди, не убили меня, вас, наших детей и наши семьи. Так мы сюда и армию не будете пускать украинскую? Армия украинская находится Там в в... Здесь мало. И? А остальные части не считаются? Части считаются. Если нужно будет подкрепление на полуостров, вы не Если будете их пускать? Если будет подкрепление, а зачем? У нас более чем достаточно личного состава. Для решения каких задач? Мы воевать ни с кем не собирались вроде. Так, вы кому подчиняетесь? Я подчиняюсь в данном случае своему командиру, командиру 10-й роты самообороны. А кому подчиняется ваш командир? Командованию Крымского фронта. Это общественное объединение, которое, собственно говоря, в тяжелый момент, да, Решилась на какие-то определенные действия. А в данный момент у нас есть законная власть, мы ей подчиняемся. У нас есть премьер-министр, у нас есть председатель Верховного Совета. Они же никуда не делись. Так у нас есть исполняющие обязанности президента Верховного Рада Украины. Вы знаете, я Правильно. скажу, как говорится, меня могут потом опровергать или еще что-то, но насколько мне известно, да, юридически процедура импичмента соблюдена не была. Поэтому, пока Виктор Федорович Янукович жив, где бы он ни находился, он является первым а законным президентом Украины, вторым верховным главнокомандующим. Военным не надо объяснять, что это такое. Просто мы по факту имеем интересную ситуацию, что у нас генеральный штаб Министерства обороны находится где? Соответственно, с системами управления и связи в городе Герой Киеве. Кто это помещение занял, тот и командует. Согласны? Но вот я как военный могу вам сказать, что так и есть. Потому что вся связь, все узлы, как говорится, управления проходят через ГША. Удивительная ситуация, правда? Армия парализована. Но если же войска украинские придут то начали выпускать. А я, кто не украинские войска? Я такой Но же вы, гражданин вы, Украины, вас, как ополчение. и вы. Да, ополчение. Украинская армия. <св> Мы не имеем права юридически армии быть. Мы ополченцы, милиция. То есть не та милиция, которая у нас по завету величая милиции названия. Закона легально это или нет? Скажем так, в законе не прописан факт нашей нелегальности. В законе прописано, что граждане имеют право на самозащиту. Можно ли формировать вооруженные формирования? По закону запрещено это делать. Еще раз говорю, закон в Украине сейчас нарушился и неоднократно. Мы имеем прецедент. У нас ведь страна шла к прецедентному праву. Хотите дальше нарушать? Я я ничего не хочу. Так зачем создавать такие отряды самообороны вооруженные? Еще раз говорю, давайте мы не будем задавать риторические вопросы друг другу. Вот не мне задаете вопрос и не даете возможность ответить когда я пытаюсь ответить так, как я хочу, вы опять загоняете меня в кольцо. Это называется риторический вопрос. Я вам отвечаю, что мы в данный момент, в данный момент не нарушаем ни одного закона Украины, за исключением тех случаев, когда уже имеются случаи их нарушения. Это первое. Второе. В отличие от организаций типа правого сектора, мы никого не убили. Понимаете, не распяли, не затоптали, не пытали в подвалах КМДА. Прямо всех трубил кого-то? А, насколько мне известно, да. Ну, телевизор смотрю, уж показывайте. Ну, у вас какие-то данные есть, может быть? Да, из телевизора. Вот оттуда у меня все данные, и доказательства. Но в таком случае мы вернемся к тому, что все, что сейчас происходит, его либо показывают, и оно есть, либо не показывают, и его нет. Не показать это дело одно, а доказать это другое. Хорошо, то есть вы считаете, что для того, чтобы получить прямое доказательство, я должен выехать в Киев, выйти, как говорится, на Майдан, сказать слава КПСС, подождать, пока меня убьют, после этого с того света отправить сюда телеграмму, ребята, там опасно. Нет, есть милиция, есть органы, которые... Милиции помогает. в Киеве нет. Нет, ни вы, ни я милиции в Киеве то, больше нет. Закон, не а, простите, вы такой же гражданин Украины, Но. как и я. И у вас есть все права и обязанности, подчеркиваю, у гражданина. И вы, если бы заинтересовались, такой книжкой интересно, называется Конституция. Причем, поверьте, правки 2010 года, суть ее основную не изменили. Там власти касаются, правки. А суть такова: что, во-первых, источником власти являемся мы с вами. Второе наши свободы все вероисповедания, говорить, что хочешь, до тех пор, пока Я это не оскорбляет бы, других. Сказать, что тут делать будете? Вы стоите здесь? Что делаете? Просто стоять. Просто стоять, пока эта ситуация не решится. На сегодняшний ну, момент, Смысл вашего стояния? Смысл нашего стояния в том, что мы просто-напросто демонстрируем, что мы есть. Точно так же мы стояли, простите, 23 числа. Это тоже была, по сути, демонстрация. То есть Крым продемонстрировал, что он может и готов обороняться. Если такая необходимость а будет. Зачем армию оборонять? Мы не обороняем армию. Зачем ар... стоите вокруг воинской части? Мы частей? стоим вокруг воинской части, я, в той части, которая мне известна, для того, чтобы не допустить гражданских беспорядков. Почему? Нет. Потому что милиция наша сейчас не в состоянии полноценно обеспечить, да, как говорится, пресекание вот этих вот, скажем так, громад, громадских заварушек. Каких именно чего опасаетесь? Я лично? Я, я опасаюсь дурака. Я опасаюсь дурака, который дома достанет двухстволку, придет и пальнет в воздух. Если это, не дай бог, случится, здесь много людей с оружием, начнется непонятно что. А вы знаете, что дураков и пьяниц у нас, к сожалению, много. Все, и представьте, как вас зовут? Меня зовут Василий. Фамилия? Это обязательно. Ну, желательно. Семенюк моя фамилия. Спасибо. И кого представляете еще раз? Я заместитель командира 10-й роты самообороны. А сколько у вас уже отолченцев? В моей роте 126 человек. А всего у вас ополченцев Было набрано от полутора до двух тысяч. Точно мне списочные состав неизвестен. Почему? Потому что я начальник штаба роты, а не полка. Так вы хотите сказать, ребята то же самое были также набраны? Скажем так. Скоро вы все узнаете. Так скажите сразу, чтобы мы знали. А я не имею права. Есть такое понятие тайна. Но я вам уже достаточно намеков сделал. То есть, в принципе, если вы хотите конкретного ответа на вопрос, да, это крымчане. Спасибо. Не за что. В смысле, граждане, э, граждане Украины. Ну, да, я которые... имею в виду не просто человек, который в Крыму находится или родился. Я имею в виду граждан Украины. Если вы хотите, хотите я... граждане Украины, да? Я хочу сказать Они то, что я сказал. Свои... Я могу вам паспорт показать. Но, я понимаю, но не вы. на камеру. Но я понял, что вы граждане Украины. А вот ребята эти Эти ребята пока должны сохранять свою ради безопасности, своих семей инкогнито. Поверьте мне, это все такие же граждане Украины, как мы с вами. Хорошо, позже узнаете это. Да, да. Ну, естественно, это будет приятный сюрприз, поверьте. Спасибо. Я бы на вашем месте, знаете, где находился, когда этот сюрприз настанет, возле Верховного Совета. Угу. Когда? Честно не знаю. Да. Вы и дело не в том, что тут уже тайна. Я просто говорю, что я не знаю, когда этот приказ поступит, да, как говорится, то есть предъявить документы, снять маски и все остальное. Угу. Будет, да, это. Все? Ну. Его не может не быть. Почему? Потому что вот вы сейчас в том числе ретранслируете обеспокоенность. Мне друзья звонят с Украины о том, что нас, извините, захватывает другое государство. Правильно? Ну так мы видим машины российские. Но если мне, извините меня, из Турции машину не дают, что мне делать? Машины ну правильно, я бы, если бы мне деньги были, тигр бы себе купил и катался бы. К сожалению, у меня денег таких нет. Так подарят человек. Очень надеюсь, честно, что подарят, что 40 тысяч долларов а у меня физически нет. А хотелось бы, турбодизель, 6 котлов. Скажите, а смысл другому государству финансировать и давать автомобили и специальные оборудование? для. Можно я вот задам не совсем корректный вопрос? Точнее, отвечу вопросом на вопрос. Давай. Вот скажите, пожалуйста, вы удивляетесь, когда э, крымско-татарскому, как говорится, нашему? Э, братскому населению в Крыму, потому что мы никогда себя от вас не отделяли, честно говоря, предоставляет помощь та же самая Турция. Я вот знаю, допустим, что реставрацию набережной Ханского дворца проводили на деньги мецената из Турции. Это у вас не вызывает удивления. Ну прекрасно. А, Турция, а теперь представьте себе, Турция, что быть, она... несколько миллионов. Крымские татары это коренной народ Крыма. Но у нас нет государственности, поэтому нет у нас своего бюджета, нет своих финансов. Поэтому помогать те государства, которые. А я украинец и Турция, Крыма. Турция и на сегодняшнюю и секунду. Украины, Подождите, есть я не говорил, что. Дайте по очереди хотя бы. Да, да, да. Во-первых, я вас ни в чем не обвинял. Во-вторых, я не говорю, что вас Турция финансирует. Я говорю, что если вам другое государство Предоставляет помощь. Вот я здесь сейчас стою не как представитель государственного механизма, а просто как человек, который 26 числа понял, что его кинули. Причем кинули все, кто должен по закону да, меня защищать. И я был в такой, извините меня, но вы поняли, что готов был попросить у, у кого угодно помощи. Хоть у черта Рогатова, хоть у Лорда Вейдера, если бы он внезапно на звезде смерти прилетел. Потому что деваться было некуда. Очень было плохо. И в таком случае, в таком случае, если нашелся добрый человек, а там понятное дело, что не один, да, но есть у людей деньги. Больше, чем у меня, и возможности есть. Если он, как Украина говорится, помощь предоставит. Я стою здесь за то, чтобы, извините меня, Украина не развалилась. Мы о чем говорим? Я так, учился в Киеве. тех же людей, которые стоят на площадях и требуют... А что мы требуем? чтобы Крым присоединили к России. Я этого не требовал. Так люди с русского единственного... Ну, я осторожен. по поводу русского... Подождите, ребят. Во-первых, роты разные, командиры разные. Я могу отвечать только не, ну за свой -то личный состав. Одно, а руководство. Это... Подождите, подождите. У нас на сегодняшнюю секунду руководство одно, но спектр политических мнений в нем очень широкий. Вы подчиняетесь товарищу Аксенову? Я лично товарищу Аксенову не подчиняюсь. Как я ему? подчиняюсь, блин, своему командиру. Что а он подчиняется, делаете? уже, как говорится, а да, вот вы можете подняться выше, как говорится, казак терской, а, вот, что есть, взять что есть, у него, командир, ну, вот видите, то есть да, вот этот да, вот мой да. непосредственный командир. Я пришел, записался, увидел, что он толковый офицер, а я, простите, свою жизнь и жизнь тех, кем я командую, не могу доверить, кому то он подчиняется еще раз говорю, вы а сейчас, вы руководит? сейчас, вы сейчас получили от меня ясный ответ. Кому подчиняюсь я? Кому подчиняется, извините, наша рота, спросите, пожалуйста, у него. У меня свое мнение есть, я могу вам сказать, что да. Аксенов сейчас глава правительства, я ему подчиняюсь, потому что мы формально, да, как бы объявили о том, что он сейчас главный. Да, подчиняюсь, а куда я денусь? Но сказать, Скажем так, у каждого человека есть право на личное мнение. Я сейчас свое личное мнение, как человек, который вступил в ряды милиции, озвучить не могу. Это противоречит. Знаете, это милиция, да? Ну а как это назвать? Я вас спрашиваю. Если. Ну поймите, ополчение не совсем корректный юридический термин. Милиция, то есть, это когда граждане для самозащиты организовываются, да, в отряды и берут в руки оружие, это и есть милиция. Любой желающий, да? взял оружие, начинается милиция. История знает много примеров таких самообъединений. Скажите, пожалуйста, почему на Майдане люди могут взять оружие, а я нет? В чем моя вина в таком случае? Прецедент я есть? Не знаю, я на Майдане не был, говорить за Майдан не могу. Я да. тоже не был, но я видел, как говорится, как люди стреляли друг в друга. И сказать, что за 22 года жизни в государстве Украина я был готов к этому, нет. Для меня это такой глубокий шок. Все, что происходит последние три месяца. Я одно хочу сказать, я не хочу, чтобы это произошло в Крыму. Ну mm все. -hmm. Yes, Спасибо.